Хорошо, тогда я иду следующий, вроде бы тогда я исполню это стихотворение. Извините, что буду немножко подглядывать. Это стихотворение мы выбирали сами. Вот мне это стихотворение понравилось, оно связано с Москвой. Не знаю почему, но мне почему-то этот город нравится. Москва. Какой огромный, странно приимный дом. Всяк на Руси бездомный. Все мы к тебе придем. Клеймо позорит плечи, за голенищем нож. Издалека далече ты все же позовешь. На каторжные клейма, на всякую болезнь. Младенец Пантелеймон, у нас целитель есть. А вон за тою дверцей, куда народ валит, там иверское сердце червонное горит. И льется аллилуйя на смуглые поля. Я в грудь тебя целую, московская земля. Я приглашаю сюда Евгению. Стихи я читаю вообще первый раз в своей жизни. Спасибо. Я не откажусь. Моим стихам, написанным так рано, что и не знала я, что я поэт. Сорвавшимся, как брызги из фонтана, как искры из ракет, ворвавшимся, как маленькие черти в святилище, где сон и фимиам, моим стихам о юности и смерти, нечитанным стихам, разбросанным в пыли по магазинам, где их никто не брал и не берет, моим стихам, как драгоценным винам, настанет свой черед. Пригвождена к позорному столбу славянской совести старинной, змеёю в сердце и с клеймом на лбу, я утверждаю, что невинно, я утверждаю, что во мне покой причастницы перед причастием, что не моя вина, что я с рукой по площадям стою за счастьем. Пересмотрите все мое добро, скажите, или я ослепла, где золото мое, где серебро? В моей руке лишь горстка пепла. И это все, что лестью и мольбой я выпростила у счастливых, и это все, что я возьму с собой в край целований молчаливых. Спасибо, Евгения. Лидия. Да, у нас тут целый коллектив, да, так что... Да я без первый раз тоже, как и Женя. Ну, наверное, полвека назад было в школе у доски чтение какое-то, но уже не помню. Мы с вами разные. Мы с вами разные, как суша и вода. Мы с вами разные, как лучик с тенью. Вас уверяю, это не беда. А лучшее приобретение. Мы с вами разные. Какая благодать. Прекрасно дополняем мы друг друга. Что одинаковость нам может дать? Лишь ощущение замкнутого круга. Вот такое стихотворение. Мы с тобой лишь два отголоска. Ты затихнул, и я замолчу. Мы когда-то с покорностью воска отдались роковому лучу. Это чувство сладчайшим недугом наши души терзало и жгло. Оттого тебя чувствовать другом мне порой до слез тяжело. Станет горечь улыбкой скоро, и усталостью станет печаль. Жаль ни слова, поверь, и ни взора, только тайны утраченной жаль. От тебя, утомленный анатом, я познала сладчайшее зло. Оттого тебя чувствовать братом мне порой до слез тяжело. Спасибо, спасибо. Приглашаю Людмилу. Можно микрофон? Я просто хочу рассказать, прочесть стихотворение, которое отражено «Мир глазами ребенка».
первая детская влюбленность, непосредственность. Я думаю, вы поймете меня. Называется она «На скалах». Он был синеглазый и рыжий, как порох во время игры, лукавый и ласковый. Мы же две маленьких русых сестры. Уж ночь опустилась на скалы, дымится над морем костер, и клонит Володя усталый головку на плечи сестер. А сестры уж ссорятся в злобе. Он мой, нет, он мой. Ну почему ж? Володя решает, вы обе, вы жены, я турок, ваш муж. Забыто, что платьице в дыры, что новый костюмчик измят, как скалы заманчивые сыры, как радостно пень шумят. Обрывки каких-то мелодий и шепот сквозь сон. Нет, он мой. Домой. Ася, Муся, Володя. Нет, лучше в костер, чем домой. За скалы цепляются юбки, от камешков рвется корма. Мы курим, как взрослые трубки. Мы воры, а он атаман. Ну как его вспомнишь без боли, товарищи стольких побед? Теперь мы большие и более не мальчики в юбках. О нет, на память о нем мы уносим на целую жизнь. Почему? Мне 10 лет было, ей 8, 11 ровно ему. Еще, если интересует детство, детские, то можно еще прочесть. Если нет, то я перейду в более взрослые. Ну, опять детские воспоминания из книги «В красном переплете». То есть она проводила очень много времени, конечно, в библиотеке, в своей домашней. Вот она пишет по этому поводу. Это стихотворение написано в 1908 году. Значит, ей было где-то 16 лет, да. Из рая детского жития вы мне привет прощальный шлете, не изменившие друзья в потертом красном переплете. Чуть легкий выучен урок, бегут тотчас же к вам, бывало. Уж поздно, мама, 10 строк, но, к счастью, мама забывала. Дрожат на люстрах огоньки, как хорошо за книгой дома. Под крикой шума на кюи я узнавала судьбу дома. Темнеет, в воздухе свежо, в том счастье с беки полон веры. Вот с факелами 9 жен блуждает в сумраке пещеры. Кладбище, вещий крик совы, мне страшно. Вот летит через кочки приема чопорной вдовы, как диоген, живущий в почке. Светлее солнце тронный зал над стройным мальчиком корона. Вдруг нищий, Боже, он сказал: позвольте, я наследник трона. Ушел во тьму, кто в ней возник, Британии печальных судьбы. О, почему средь красных книг опять за лампой не уснуть бы? О, золотые времена, где взор смелее и сердце чище, о, золотые имена. Гек Финн, Том Сойер, принц и нищий. Ну, взрослые. Ну, давайте. Ой, здесь тоже немножко подчеркивается характер, наверное, любой женщины. Наташа очень много слов высказала по поводу женщины. Я такая же женщина, наверное, как здесь все присутствующие. Легкомыслие. Легкомыслие, милый грех. Милый спутник и враг мой милый. Ты в глаза мои брызнул смех, ты мазурку мне брызнул в жилы. Научил не хранить кольца, с кем бы жизнь меня не венчала, начинать наугад с конца и кончать еще до начала. Быть как стебель и быть как сталь, в жизни, где мы так мало можем, шоколадом лечить печаль и смеяться в лицо прохожим. И вот я вернусь к нашему исполнителю, барду, да? И песня, которую он написал, последняя, которую он закончил свою, да, вот опять «Окно». Это было написано 23 декабря 1916 года. Это тоже был ей 16 плюс 8, да, 24 года.
И еще вот о влюбленности уже взрослой. Там была детская, а это влюбленность взрослая. Это было написано уже 14 июня 1920 года. Вчера еще в глаза глядел, а нынче все косится в сторону. Вчера еще до птиц сидел, все жаворонки нынче вороны. Я глупая, а ты умен, живой, а я столбенелая. О, вопль женщин всех времен, мой милый, ну что тебе я сделала? И слезы ей вода, и кровь вода, в крови в слезах умылась. Не мать, а мачеха любовь. Не ждите мне суда ни милости. Увозят милых кораблей. Это как раз когда Сергей уехал вместе с Деникинскими войсками в эмиграцию. Уходят их дорога белые, и стон стоит вдоль всей земли. Мой милый, что тебе я сделала?